Эта нация голодна. Они готовы поклоняться чему угодно. Здесь можно встретить что угодно. Здесь поклоняются Солнцу, Луне, поклоняются Гуру Бахрату, Свами Первупада, они поклоняются Махариши, Отцу Дивайну. Они поклоняются ему, поскольку сейчас он мертв, Отец Дивайн. У вас есть даже культ поклонения сатане. Всему и всем эта нация духовно голодна. Люди глубоко опечалены и не знают, что им делать завтра. Они видят всю эту грязь вокруг них, и поэтому все, что приходит к ним, они готовы принять и поклоняться этому. Что же вы сидите? Я уверен, что с вами что-то не так. Вы мусульмане. Вас здесь 2 миллиона. И вы все какие-то мягкотелые и беспомощные. Клянусь Аллахом, у вас самый настоящий комплекс неполноценности. За гранью воображения. Вы живете в этой стране, самой богатой и технологически развитой. И ведете себя как беспозвоночные мягкотелые создания. Клянусь Аллахом, здесь живут беспозвоночные мусульмане. Особенно это касается тех, кто приехал с Востока. Все вы ведете себя словно беспозвоночные создания. Как вы поступили со мной, когда я прилетел сюда в 1977 году? И как вы поступаете со мной сейчас? Я вижу лишь одни беспомощные создания. У вас нет духа, нет сообразительности. В 1977 году я приехал сюда, чтобы провести несколько лекций. И находясь в Нью-Йорке, я звоню на Запад, так как это более населенная территория. Я звоню им и сообщаю, что скоро буду. А они меня спрашивают, о чем будет ваша лекция? Тема лекции. Я говорю, тема лекции, что говорится в Библии о Мухаммаде, мир ему и благословение. Это тема, с которой очень легко начать, когда вы занимаетесь сравнительным религоведением. Это хорошая тема. Они говорят, хорошо, мы согласны. Они назначили подходящую дату и число, и я прибыл. И как вы думаете, что я увидел на рекламной обложке? Они дали мне брошюрку, примерно как эту. Может быть, чуть меньше, типа флаера. На ней было написано «Пророк в Библии». Ахмад Дидат будет говорить про какого-то пророка в Библии. Я говорю им, вы вообще знаете английский? Знаете правила английского языка? Вы знаете, что значит артикль «a» на английском? Значит какой-то, любой пророк, так как это неопределенный артикль. В Библии упоминается 75 пророков. Любой из них. Вас интересует какой-нибудь любой пророк из Библии? Есть ли христианин, который интересуется каким-нибудь пророком в Библии? Есть ли еврей, который интересуется каким-нибудь пророком в Библии? Нет. Все дело в вашем комплексе неполноценности. Мы договорились о теме «Пророк Мухаммад в Библии», но вы слишком испуганы этими словами. В другом случае я объявил тему «Мухаммад – величайший пророк», а они написали «Мухаммад – великий пророк», тем самым приравняв моего пророка, мир ему, с Альфредом Великим или с Александром Великим, язычником. Что с вами? Вы что, больны? Вы кастрированные люди. Все вы. Я не знаю, что с вами. Но Аллах милостивый, и Он сказал, не отчаивайтесь в милости Аллаха. Я бы не был мусульманином, если бы позволил себе отчаиваться. Но я уверен, что с вами не все в порядке, люди мои. Вам лучше проснуться, клянусь Аллахом. Всевышний дает вам великую возможность в эту эпоху, в это время, в этот век технологического прогресса. Аллах отправил вас сюда, и вы лучше знаете, что вы должны делать. Но как вы поступаете с этой возможностью? Вы становитесь мишенью для христиан. Посмотрите, с каким рвением, с каким энтузиазмом они раздают вам свою литературу. Вы экспанты, прибывшие сюда из разных краев, и смотря на вас, они говорят: так, этот парень хорош, вы аппетитное мясо. Им не нужно отправляться в Малайзию, Индонезию, Бангладеш, чтобы проповедовать. Они делают это здесь, на своей земле. Они придут к вам, даже когда вы будете ложиться спать со своей женой и детьми. Им не нужно изучать ваш язык. Зачем? Ведь вы уже изучаете их язык, и в итоге вы американизируетесь. У вас появляются диваны и кресла, как и у ваших соседей. Вы больше не хотите сидеть на коврике, на полу, дышать запахом тушеного риса, идущего из кухни. С какой бы стороны ни посмотреть, они уверены, что вы посланы к ним самим Богом. Я говорю, да, это так. Вы отправлены сюда самим Богом, чтобы также совершить определенную работу. Какую? Изменить их. Эти люди поклоняются кому угодно и чему угодно. Так почему бы им не поклоняться единственному истинному Богу? Почему бы и нет? Причина в том, что вы не хотите открывать свой рот, потому что вы слишком запуганы. Вы страдаете от комплекса неполноценности. Избавьтесь от него. Откройте Коран, читайте Коран и позвольте Аллаху говорить с вами. Аллах будет говорить за вас. Позвольте Его книге проникнуть в ваше сердце. Позвольте Аллаху говорить с вами. А ведь Он обращается именно к вам, ко мне, к любому прохожему на улице. Откройте Его книгу и читайте ее. И тогда вы не сможете просто сидеть, лежа на диване, ничего не делая и ожидая, что придут другие и разрушат вашу жизнь, которые будут использовать вас, как половую тряпку,
когда затуманят вам мозги. Это ваша роль? Аллах говорит, что нет. И достаточно Аллаха в качестве свидетеля факта, что Он сделал Его религию главенствующей. Это привилегия, которую Аллах дает вам. Так примите же ее.